여러분들하고 이제 3일 동안 말씀을 나누게 될 텐데 이 세상 속의 그리스도인이라는 주제를 가지고 тема называется «Христиане в жизни». 저도 외국에서 살아본 경험이 굉장히 많은데 Я за границей тоже очень много жил, у меня большой опыт. 한 30년 전쯤에는 인도네시아에서 선교사로 한 4년을 살았어요. 30 лет назад, где-то 4 года, я жил проповедником. 그리고 아까 목사님 소개해 주셨지만 미국에서 또 한 10년 정도 살았고요. И 10 лет в Америке. 그리고 필리핀에서도 좀 약간 산 적이 있고요. 그러니까 외국에서 산다는 게 여러분 어떠십니까? 외국에서 산다는 게 굉장히 쉽지 않은 일이죠. Как жить за границей? Это же нелегко. 네, 맞아요. 저도 그걸 알죠. Я это знаю. 그래서 제가 어떤 면에서는 여러분들을 조금은 이해할 수 있지 않을까. 외국 생활을 많이 굉장히 힘들거든요. Очень тяжело жить из-за границы, и я думаю, что я немножко хотя бы вас понимаю. 물론 여러분들이 한국에 와서 사는 거하고 제가 미국에 가서 살던 것, 제가 인도네시아에 가서 살던 거하고는 조금 다를지는 모르지만 그래도 이 비자를 받아가지고 산다는 거, 또 비자를 이제 받아서 사는 경우도 있지만 국적을 취득해서 사는 경우도 있죠. 그래도 불편하고 힘들어요. Может, я тоже жил в Америке и в Филиппинах, и я понимаю, да, как вам жить. Очень тяжело, может быть, жить с визой или даже без визы, но я знаю, что это очень тяжело. 인도네시아 있을 때 비자 연장을 안 해줘서 해마다 1년짜리 비자를 주는데 해마다 싱가포르에 나가서 기다리고 어떤 때는 애기 2살, 3살 되는 애들을 데리고 한 3개월까지 기다렸던 적도 있어요. В Филиппинах дают визу только на год, и мне каждый раз приходилось ездить и получать заново эту визу. Иногда получалось, что с 2-летним ребенком я ждал там и около 4 месяцев. 그리고 나중에 한국 들어와가지고 안식년으로 한국에 들어와서 야 비자 안 받아도 되는구나. 이게 얼마나 좋은 건지. Когда приехал в Корею, может быть, здесь оказывается жить без визы, подумал, насколько же это хорошо. 나가라고 부를 사람도 없고. Никто не говорит тебе уходи. 이미그레이션 직원들 봐도 뭐 아무렇지도 않고. Не боюсь иммиграшку. 근데 성경이 우리한테 말씀하는 거는 우리가 То, что 다 написано в Библии, 거류민과 나그네예요. написано, что мы с вами странники и пришельцы. 그래서 그 말씀을 오늘 여러분하고 Мы сегодня будем 살펴볼 텐데 проходить. 베드로전서 2장 9절 말씀 한번 보죠. Мы сегодня будем проходить 1 Петра, 2 глава, 9절, 10절, 11절, 9, 10, 11 стих. 통역을 너무나 잘해 주셔서 류다 자매님이 감사합니다. 오늘 여러분들하고 이렇게 호흡을 여러분들이 잘 말씀을 보고 잘 저와 호흡이 잘 맞아야 되지만 또 제가 전하는 말씀이 잘 코드가 맞아야 되잖아요. 그래서 Вы должны, как бы ему нужно и со мной, как бы, как я сказала, и с вами тоже нужно, чтобы вам понравилось это, чтобы участвовать в этой проповеди. 내일과 내일 모레는 제가 더 기대를 합니다. Я надеюсь, что и завтра, и послезавтра у нас получится с вами. 이 말씀을 잠깐 제가 먼저 읽고 그 다음에 한번 읽어주시죠. 그러나 너희는 택하신 족속이요 왕같은 제사장들이요 거룩한 나라요 그의 소유가 된 백성이니 이는 너희를 어두운 데서 불러내어 그의 기이한 빛에 들어가게 하신 이의 아름다운 덕을 선포하게 하렸습니다. 너희가 전에는 백성이 아니더니 이제는 하나님의 백성이요 전에는 긍휼을 얻지 못하였더니 이제는 긍휼을 얻은 자니라. 사랑하는 자들아 거류민과 나그네 같은 너희를 권하노니 영혼을 거슬러 싸우는 육체의 정욕을 제어하라. Давайте вместе прочитаем. Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а ныне народ Божий, некогда не помилованные, а ныне помилованы, возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу. 본문에서 그리스도인이 누군가 하는 것을 말합니다.
Написано, кто такие христиане? 9절에서 너희는 택하신 족속, 왕같은 제사장, 거룩한 나라, 그의 소유된 백성이다 라고 얘기를 하죠. Написано, но вы род избранный, царственное священство, народ святой. 이 말씀은 출애굽기에서 인용을 하는 말씀이에요. И это же и есть в исходе эти же слова. 이스라엘 백성들이 애굽에서 출애굽을 한 다음에 3개월이 걸려서 시내산 앞에 왔을 때 하나님께서 거기서 10계명을 주시고 이제 말씀을 주시는데 그 직전에 하신 말씀을 지금 인용하고 있는 겁니다. То, что получили, вот помните, когда они подошли к горе и получили 10 заповедей, да? И накануне этих 10 заповедей были сказаны также и эти слова. 근데 인용을 하는데 똑같이 인용하지 않아요. То есть эти слова были заимствованы из исхода, но не точно так же повторены, как в исходе. 출애굽기에서는 뭐라고 얘기를 하나요? В 하나님께서 исходе как было написано? 너희가 내 말을 잘 듣고 내 언약을 지키면 너희가 나의 나라가 될 것이다. 그렇게 얘기해요. В исходе было написано так: «И если вы будете слушаться гласа моего и соблюдать завет мой, то будете моим уделом из всех народов». 조건이에요. 너희가 잘 들으면 그렇게 될 거라. То есть, видите, здесь добавлено условие: «Если вы будете слушаться меня». 근데 여기 오늘 본문의 9절에 보면 그런 조건이 없어요. 너희는 이미 택하신 족속 왕같은 제사장 거룩한 나라야. 나의 소유야. 그렇게 얘기를 하는 거예요. Но вот здесь это уже, да, Петр, когда говорил эти слова, он не добавил этого условия, он просто сказал: «Вы народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство». 그러니까 이게 율법과 복음의 차이예요. И в этом разница между этими словами, разница в этом. 우리가 예수님이 우리를 위해서 죽으시고 다 이루신 일이 없었다면 우리는 언제나 하나님이 하신 말씀을 듣고 순종하고 따름으로써 그렇게 될 때에만 하나님의 은혜와 복을 받아요. Раньше, когда еще не было Иисуса Христа, и Иисус не заплатил за наши грехи своей кровью, мы должны были точно так же слушаться только Бога, и если бы мы послушались Богу, мы бы были царством. 그러나 베드로는 이미 예수님이 너희들을 위해서 다 이루셨어 라고 얘기하는 거예요. Но Петр сказал: «Иисус уже все сделал для вас». 너희들은 하나님 말씀 순종하지 못하고 다 실패했지만 예수님이 너희들을 위해서 너희들을 대신해서 너희들의 자리에서 예수님이 다 순종하셨고 하나님이 요구하시는 조건을 다 만족하셨어. Он говорит: несмотря на то, что вы непослушные и не слушаетесь Бога и грешите, но Иисус своим совершенным послушанием все за вас сделал. 예수님을 믿는 사람들에게 예수님께서 이루신 의로움을 우리에게 주시는 거예요. И поэтому то, что мы верующие люди, так как мы верим в Иисуса Христа, мы просто получаем это оправдание. 그래서 베드로전서 2장 9절에서는 조건이 없어요. И поэтому у Петра уже, когда он писал это, не было написано этого условия: «Слушайтесь меня». 너희가 말 잘 들으면 나의 족속이 될 거야. 그렇게 말하지 않아요. Не написано: «Если вы будете меня слушаться, то вы будете моим народом». 너희는 이미 택하신 족속이야. 이렇게 얘기하는 거예요. Написано, что вы уже род избранный и царственное священство. 이게 예수 그리스도를 통해서 우리에게 주어진 은혜예요. Это и есть благодать, которую мы получили через Иисуса Христа. 10절을 보면 Если в 10 стихе посмотреть, 10절은 호세아 선지자의 말씀을 또 인용을 한 거예요. и в 10 стихе он повторяет слова Иосии. 너희가 전에는 백성이 아니더니 이제는 하나님의 백성이요 전에는 긍휼을 얻지 못하였더니 이제는 긍휼을 얻은 자리니라. Написано: «Некогда не народ, а ныне народ Божий, некогда не помилованы, а ныне помилованы». 어떻게 이렇게 돼요? 그전에는 우리가 백성이 아니었어요. 자, 이런 식으로 한번 생각해 봅시다. 여러분들이 아브라함의 후손입니까? Как вы думаете, вы народ, предки, потомки Авраама? 아브라함 우리 조상 아닙니다. 우리 그분하고 상관이 없습니다. 그분은 유태인들의 조상입니다. Он предок иудеев, да? И всех израильтян. 우리 조상은 누굽니까? А мы кто с вами? 누구죠? 당구 나나요? 우리 조상은 그 신화에 보면 옛날에 У вас 그 마늘 양파 먹었나 마늘 마늘 먹고 곰이 마늘 먹고 사람이 된 게 우리 조상이라고 그러잖아요. кто наши предки? Медведь, который кушает чеснок. Это наши предки, оказывается. 그래서 우리 한국 사람의 조상은 곰이에요, 곰. То есть предок наших хамбургов это медведь. 우리는 아브라함한테 하나님이
너의 자손을 내가 축복하겠다. 너의 자손이 나의 백성이 될 거다. 그거하고 사실 상관없는 사람이에요, 우리는. Мы же не по-настоящему предки Авраама, правильно? Он это им завещал, Аврааму завещал, но мы. 우리는 하나님의 백성이 아니었어요. Мы не были предками, мы не являемся его предками. 근데 по 어떻게 крови. 전에는 하나님 백성이 아니더니 이제는 하나님 백성이라고 그러죠? А почему написано, что вы не были народом Божьим, а ныне народ Божий? 여기서도 예수 그리스도께서 우리를 위해서 죽으셨기 때문이에요. Потому что Иисус Христос умер за нас. 예수 그리스도께서 죽으심으로 유대인들에게 제한되어 있었던 것처럼 보였던 하나님 약속이 모든 민족에게 보편적인 축복이 되는 거예요. То, что мы верующие в Иисуса Христа и то, что Он для нас сделал, теперь вся эта благодать изливается не только на израильский народ, но на и всех верующих людей. 유대인들에게 제한되어 있었던 것처럼 보였다고 조금 아까 그랬죠. 유대인들에게만 제한된 게 아니고 그렇게 Не только ограничен. Он не ограничился только тем, что показал это израильтянам. 하나님이 아브라함 부르셨을 때 그랬어요. Когда Бог позвал Авраама, 두 가지예요. 내가 너를 축복할 거다. Он сказал: я тебя благословлю, 그리고 네가 땅의 모든 족속에게 복이 될 거다. и ты являешься благом для всего народа. 그러니까 본래 아브라함만 생각한 건 아니었어요. То есть он думал не только об Аврааме, 근데 유대인들은 착각했죠. и думал об 우리들은 하나님의 선택된 백성이다. но мы тоже избранный народ. 이방인들은 저건 개와 같다. Мы кто являемся? Мы как их называют? Чужеземцы. Язычники. Вот. 개 아니면 나쁜 짐승, 쓸데없는 고양이 같다. 뭐 이런. 여튼 이스라엘 백성들은 자기들만 하나님의 백성이라고 철저하게 믿어왔어요. Они думали, что это только их Бог. 하지만 Но 예수님께서 오셔서 когда 십자가에서 Иисус 죽으시고 Он 부활하시고 кресте 승천하시기 전에 воскрес до того, как вознестись на небеса, 너희는 가서 모든 족속으로 제자를 삼으라고 했어요. Он сказал, что он сказал? Сейчас, подождите. 모든 민족에게 가서 땅 끝까지 가서 내 증인이 되라고 했어요. Вы есть хозяева всей земли. 그렇게 해서 우리는 하나님의 은혜로 복음을 받았고 수십 년 전에 선교사들이 와서 복음을 전해줬어요. И нам благовествовали ученики. 자, 11절 한번 보세요. Посмотрим в 11 стихе. 사랑하는 자들아, 거류민과 나그네 같은 너희를 거두노니. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников. 보세요. 조금 아까 분명히 하나님의 택하신 백성, 족속, 왕같은 제사장, 거룩한 나라, 소유된 백성이라고 그랬어요. До этого говорил, что мы святой народ, люди взятые удел, царственное священство. 우리가 왕이라고요. То есть мы цари. 근데 여기서 지금 뭐라고 그래요? 너희는 거류민과 나그네 같은 너희를 권하노니 그러죠? Но здесь говорится, что мы пришельцы и странники. 아니 조금 아까는 왕같은 제사장이라고 그랬고 너희가 나의 소유된 백성이라고 그랬는데 지금은 거류민과 나그네래요. То есть до этого он говорил в 9 стихе, что мы цари, а теперь говорит, что мы пришельцы, странники. 여기 거류민이라고 쓰여진 말의 뜻은 시민권이 없는 외국인이에요. Кто такие пришельцы? Это те, кто не имеет гражданства и живут в этой стране. 거류민 한번 손 들어보세요. Кто из вас является пришельцами? 한국 국적 없으신 У 분들. кого нету гражданства? 여러분이 거류민이에요. 그 다음에 나그네. Кто 나그네는 такие странники? 임시로 거주하는 사람이에요. Это которые пришли жить временно. 이거는 오히려 여행자와 같은 거예요, 사실. Как эти туристы. 그냥 잠깐 있다가 가는 사람이에요. Вы просто пришли сюда и скоро уйдете. 그러니까 이런 여행자 같은 것이고 혹은 여기서 일을 하지만 외국인으로서 여전히 없이 그냥 살아가는 그러니까 하나님의 백성이 왕 같은 제사장이라고 그러고 여기서는 또 거류민과 나그네라고 그러죠. То есть назвал сначала нас царями, а потом сказал, что мы пришельцы и странники. 이게 그리스도인의 정체성이에요. Это и есть наша с вами сущность христиан. 왜 그런지 아세요? 우리는 두 나라에 속해서 살기 때문에 그래요. Потому что мы являемся гражданами двух стран. 두 나라라고 하는 거는 예를 들어서 자매님이 우즈베키스탄에서 오셨죠? 우즈베키스탄의 시민이죠. Я гражданка Узбекистана. 근데 한국에 지금 와 살잖아요. Я живу в Корее. 한국과 우즈베키스탄 두 나라를 얘기하는 게 아니라 То не говорите, что я живу прямо в двух странах сразу же. 우리는 바울 사도가 빌립보서에서 말한 것처럼 우리의 시민권은 어디에 있다고요? 하늘에 있다고요.
Павел сказал к филиппийцам, что наше гражданство на небесах. 분명히 우리는 하늘의 시민권을 가진 사람이에요. Уже у нас у всех есть это гражданство небесное. 예수 그리스도 때문에. Из-за Иисуса Христа. 그런데 Но 우즈베키스탄 사람으로 살고 한국 사람으로 살고 미국 사람으로 살고 우리는 이 땅에 살아간다고요. Но мы здесь живем как граждане Америки, Кореи и Узбекистана. 지금 구절에서 말하는 거는 하늘의 시민권을 가진 사람으로서 우리를 보는 거예요. Написано, в 9 написано, что мы граждане небес. Поэтому так написано. 11절은 뭐예요? 거류민과 나그네는 이 땅에서 지금 여러분과 우리가 예를 들어 저는 한국 사람이고 한국 시민인데 우리 통역하시는 자매님은 우즈베키스탄 시민이죠. 그러나 우리는 똑같아요. 왜냐하면 하늘의 시민권인 사람이 진짜 시민권은, 그리고 이 땅에서 살아가는 거는 거류민, 나는 여기 주인이고 자매님은 거류민이 아니라 우린 다 거류민과 나그네예요. То есть, несмотря на то, что мы живем один в Корее, один в Узбекистане, наше гражданство является на небесах. А здесь мы равны. Здесь не то, чтобы вот, он хозяин, а я пришелец. Да? Здесь мы и пришельцы, и странники. 그러니까 성경적인 관점에서 보면 우리를 다르게 하거나 우리를 차별하거나 이런 것들이 무의미한 거예요. 우리는 똑같은 나그네이고 똑같은 거류민으로 이 땅에서 같이 살고 있는 거예요. То есть поэтому не надо нас разделять, кто есть мы кто. Мы все с вами одинаковые пришельцы и странники в этом мире. 이런 의미에서 God Pleasing 교회는 진짜 교회예요. Поэтому в этом значении церковь God Pleasing настоящая церковь. 하늘의 시민권을 가졌다는 게 우리를 하나로 만들어주는 거예요. То есть когда у нас, потому что у нас у всех есть небесное гражданство, поэтому мы все являемся одним целым. 문제는 Проблема. 이거를 혼동하거나 혹은 혼동하지 않아야 되는데 어떻게 우리가 그러면 이 땅에서 거류민과 나그네로서 잘 살 수 있는가, 이게 중요한 문제예요. Очень важная проблема и тяжелая проблема, разрешить ее тяжело, потому что как нам жить в этом мире пришельцами и странниками? 성경에 보면 세상을 사는 모델이 두 개가 나와요. В Библии написаны две жизни, по которым живут. 하나는 Первая. 가나안 정복 모델이라고 그래요. Первая модель завоевания земли ханаанской. 하나님이 아브라함한테 약속했어요. 이 땅을 너에게 줄 거다. Потому что Авраам сказал, а Бог сказал Аврааму, я тебе дам эту землю. 이스라엘 백성들이 요셉을 따라서 애굽으로 가서 430년 지내고 그때 고통 가운데 노예 생활을 할 때 외국인으로 산 거죠 그때? Когда израильтяне жили в Египте 430 лет в рабстве, они кем были? Они же были иностранцами. 정말 외국인으로서 고생하고 있을 때 하나님이 아브라함한테 하신 약속을 기억하고 그들을 내가 줄 땅으로 이제 데리고 가세요. Им действительно было очень тяжело жить тогда. И Бог, обещая свой завет, выполняя, сказал, я дам им эту землю. 생각해보세요. 아브라함은 거기 잠깐 살았지만 자기가 그 땅을 지배하지는 않았어요. 가나안 땅을. Авраам жил в этой стране, но он не был хозяином той страны. 그리고 아브라함, 이삭, 야곱이 살다가 애굽으로 다 이주해서 이민자로서 살았어요. И они все, и Авраам, и Исаак, и Яков, они все вышли из страны и жили в другой стране. 그럼 가나안 땅에 지금까지 옛날부터 가나안 땅에 살던 가나안 땅의 주인들이 있어요. И в ханаанской земле сейчас есть другие хозяева. 이스라엘 백성이 들어와가지고 다 정복하고 다 죽이고 다 내쫓았어요. А израильтяне, они жили там, да, и все, их нету уже, исчезли все эти 10 колен, и сейчас там уже другие хозяева. 하나님이 우리한테 주신 땅이라는 거죠. И говорится же, что это та земля, которую нам дал Бог. 그리고 이스라엘이라고 하는 국가가 세워져요. 사사시대를 지나서. И появилась страна, да? 그러니까 이스라엘이라는 국가를 하나님이 주신 땅 위에다가 세우고 그들이 주인으로서 살아가는 거예요. 이스라엘 사람이 그 땅의 주인으로 살아가는 И 거예요. провозгласил страну, в которой поставил монарха, и теперь уже эта страна стала их страной, они стали там хозяевами. 이게 가나안 정복 모델이에요. И это есть земля, есть модель завоевания ханаанской земли. 근데 이거 오래 가지 않아요. Но это длилось недолго. 200년 지나고 북왕국이 망하고 300년 지나서 남왕국이 망해요. То есть через 200 лет на них напали ассирийцы, а потом еще через 130 лет были завоеваны Вавилоном. 북왕국이 망했을 때는 아수르 제국이죠. 그 당시에 가장 큰 제국이었죠. 아수르한테 멸망하고 북왕국에 10지파가 살고 있었죠. В Израиле жило 10 колен Израиля, правильно? 아수르가 10지파를 다 흩어가지고 결혼시키고 그러니까 이 혈통이 남아있지 않도록 다 없어져 버렸어요. 이스라엘의 10지파는.
И вот сирийцы, когда захватили этот Израиль, да, там жило 10 колен, но потом они сделали так, что все эти 10 колен, они разошлись по всей стране, и уже они не жили вместе. 결국 남유다에 남아 있었던 유다 지파와 베냐민 지파가 바벨론한테 멸망하고 이 사람들한테 끌려갔는데 바벨론으로 포로로 다 사로잡혀갔어요. А жившие в Иудее, в южном государстве, 2 колена оставшиеся, да, они тоже были захвачены вавилонцами и были взяты в плен в 두 Вавилон. 번째 모델을 바벨론 유수 모델이라고 А 해요. вторая модель жизни называется «Жизнь вавилонского пленника». 근데 거짓 선지자들은 2년만 지나면 돌아올 거라고 했지만 하나님께서 예레미야 선지자를 통해서 말씀하신 건 너희 70년 거기서 살아야 돼. И через Еремию они узнали, что им придется жить в плену 70 лет. 보세요. 70년을 살아야 되는 건 우리 거기서 살다가 죽어야 된다는 소리예요. То есть 70 лет там жить, это значит, мы там будем жить и умирать. 그래서 하나님께서 이렇게 말씀을 하세요. 예레미야 29장을 한번 찾아봅시다. И давайте посмотрим Еремия 29 стих. 4절부터 7절을 보면 예레미야 С 4 선지자가 по 7 стих. 바벨론의 포로로 잡혀가 있는 사람들에게 편지를 보내요. Он такое пишет письмо. 근데 뭐라고 얘기하나 하면 제가 다 읽지는 않고 그 이야기를 좀 설명할게요. Не буду читать, но вам скажу, что там, о чем 거기서 говорится. 집 짓고 거기 살고 텃밭을 만들고 열매를 먹어라. И он говорит, стройте дома там, живите в них, разводите сады и ешьте плоды их. 이런 말이에요. 여기서 열심히 직장 생활하고 취직해서 열심히 살라는 거예요. То есть он говорит, находите себе работу и работайте там. 그 다음 결혼하래요. Это глава 29, стих с 4 по 7. 결혼해서 자식 낳고 그 자식이 또 장성해서 또 시집가고 장가가고 또 손주 보고 그렇게 살으래요. Он говорит, берите жен и дочерей своих отдавайте в замужество, чтобы они рождали сыновей и дочерей, и размножайтесь там. 중요한 거는 29장 7절에 Что самое главное, в 29 стихе, в 7 стихе написано. 너희가 그 성읍의 바벨론을 위해서 바벨론의 평안을 위해서 기도하래요. 하나님께. И написано, молитесь о благосостоянии Вавилона. 바벨론이 평안해야 너희들도 평안하니까. Если Вавилон будет в миру, то и ваша жизнь будет мирной. 생각해보세요. 바벨론은 우리를 침략한 나라예요. Подумайте, Вавилон это та страна, которая нас захватила, да? 우리가 주님 안에서 다 용서하지만 한국 사람들이 가지고 있는 일본에 대한 좋지 않은 감정 여러분 알고 계시죠? Вы знаете, да, о том, что ханбуки не очень любят японцев? 실제로 일제시대 때 사람들이 많이 붙잡혀가서 거기서 살게 된 사람들이 꽤 많아요. Потому что много людей было действительно захвачено в плен тоже, ну как бы, да? 어쩌면 여러분들의 이 선조들도 그렇게 해서 사실 원해서 가신 분들도 있지만 사실은 이 땅이 너무나 힘드니까 사실은 만주로 가고 뭐 다 흩어졌잖아요. И многие очень люди, да, когда было очень тяжело здесь жить, они уехали то в Маньчжурию, то еще куда-то, да, из Кореи. 가령 그게 일본 같은 경우에는 일본에 사는 한국 사람들이 일본의 평안을 위해서 기도하라. 일본이 좀 망했으면 좋겠다 이렇게 기도하고 싶지 않겠어요? И поэтому вот те люди, которые были захвачены японцами, да, наши эти корейцы, да, они, наверное, не говорили: «О, благослови народ, благослови город японский». 그 나라가 망하고 안 망하는 건 하나님이 하시는 일이에요. Но так хотел Господь Бог. 그러나 그 땅이 평안해야 우리가 평안한 거예요. И он сказал, если в этом городе будет мир, то и у вас будет мир. 생각해보세요. 우리의 혈통적인 조상들은 다 같아요. 그러나 여러분들이 우즈베키스탄에 오신 분들이 계시죠? 그러면 그런 차이들이 있는데 결국은 여기 와서 내가 소수다, 나는 이민자다, 나는 거류민이다, 나그네다 하는 것이 아니라 사실은 그 성읍에 이 나라의 평안을, 이 나라를 축복하는 존재로 하나님이 여러분들을 어떻게 왔든지 간에 그런 존재로 여러분들을 부르신 거예요. Господь вас призвал сюда не для того, чтобы вы думали: ой, как мы здесь, мы временно, да? Он призвал вас для того, чтобы вы были благословением для этой земли. 왜냐하면 여러분들이 예수 그리스도를 믿는 사람들이기 Потому что вы 때문에 верующие, вы христиане. 하늘의 시민권을 이미 확보하고 있는 사람들이에요. Потому что у вас уже давно есть это гражданство на небесах. 제가 사실 여러분들의 어떤 형편과 사정들을 자세히는 모르지만 미국에 사는 동안에 우리 교인들이 이렇게 돼요. 시민권 가진 사람, 영주권 가진 사람, 그리고 비자 가지고 와서 사는 사람, 불법 체류자. 4개가 있어요. Не знаю, как здесь разделяется, но там разделялось в Корее, в Америке разделялось на четверых, да, имеющих гражданство, не имеющих гражданства, потом с визой и эти пульповщики. 그러니까 시민권자하고 불법 체류자하고는 이 마음이나 생각하는 거나 이게 정말 달라요. И вот у них мысли другие, да, у граждан и у пульповщиков.
그럼에도 불구하고 그런 것들이 세상에서는 차이가 날지 모르지만 교회 안에서는 우리는 하늘의 시민권자지. 여기서 내가 미국 시민권을 가졌다 해도 우리는 나그네요 거름입니다, 이 땅에서. Поэтому, несмотря на то, что вы на улице разные, да, у вас кто, у кого есть виза, у кого нет, а когда мы приходим в церковь, мы с вами одни и те же, мы с вами жители небес. 옛날에 한국 사람들 70년대에 미국으로 무지하게 많이 갔어요. 1970년대에 한국 사람들이 미국으로 많이 가서 아메리칸 드림을 쫓아가지고. 70, в 70-м году в Америку были многие взяты. Уезжал в Америку многие. 왜 갔겠어요? 돈 벌러 갔어요. Они ездили туда деньги зарабатывать. 우리나라가 70년에 찢어지게 가난했으니까. Потому что наша земля была очень бедная. 찢어지게 잘 뭐냐고. 찢어지게 가난했어요. 배가 고팠다고요, 70년대에 진짜. Мы голодными. 그래서 미국으로 많이 갔어요. И уехало много людей в Америку. 그러니까 우리는 사실은 그 나라에 가서 좀 돈 좀 벌어보려고 간 거예요, 한국 사람들이. Мы поехали туда, чтобы деньги зарабатывать. 그러나 그러면 우리는 좀 위축되기 쉽잖아요. 그러나 성경에 보는 관점은 우리는 비록 거기 돈을 벌러 갔지만 우리는 그 땅을 축복하는 존재로 가는 거라고요. Но несмотря на то, что поехали только зарабатывать деньги, как говорит Бог, мы должны туда поехать, чтобы стать благословением для той земли. 그러니까 그리스도인들은 우리가 어떤 상태로 어떤 나라에 가서 살든지 간에 우리를 부요하게, 우리를 좀 당당하게 만드는 그거는 우리가 하늘의 시민권을 가진 사람이다라는 인식이에요. Потому что где бы мы ни жили, верующие с вами, мы верующие, да, в какой бы стране ни жили, мы с вами все являемся богатством, мы являемся царями, жители страны Божьей. 아브라함한테 약속하신 대로 Как 네가 обещал 땅의 Аврааму, 모든 족속에게 복이 될 거라고. Он сказал, что ты являешься благословением для всех народов. 그래서 성경에 이 두 가지 그 모델이 있는데 Есть две 우리가 модели в 주인으로 Библии. 사는 모델이 있고요. Есть, где 우리가 мы живем хозяевами, 나그네와 거류민으로 사는 모델이 있어요. и есть модель, где мы живем странниками и пришельцами. 지금 무슨 얘기를 하는 건가 하면 О чем я говорю сейчас? 그리스도인은 여러분이 자매님이 우즈베키스탄에 돌아가서 산다 해도 착각하지 말아야 되는 거는 여전히 우리는 거류민과 나그네로 이 세상에서 사는 거예요. 70년, 80년, 90년, 100년 이 시간을. Даже если я уеду обратно, если вы уедете обратно в Узбекистан, вы там должны не менять этот образ жизни. И там вы должны жить как пришельцы и странники. 이게 그리스도인들이 이 땅을 사는 우리의 정체성이에요. Это и есть наше бытие. 여기 영원히 살지 않아요. Мы здесь будем с вами не вечно жить. 이건 없어질 세상이라고요. Этот мир, который исчезнет. 이런 의미에서 Такое значение этих слов. 제가 질문을 드릴게요. Я сейчас задам вам вопрос. 11절에 거류민과 나그네 같은 너희 그랬죠? В 11 стихе было написано «Вы, 예수님이 지금 пришельцы и странники». 온 세상을 통치하고 계시는 왕이에요. Иисус – это тот, который сейчас господствует над всем миром, правильно? 근데 우리는 예수님은 하늘에서만 통치하시는 게 아니고 이 땅에서도 통치하세요. Но Господь, Он где управляет только там, а здесь Он разве управляет? 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 분이에요. Написано, что Он является властелином всего. 근데 우리는 왜 이 땅에서 거류민과 나그네죠? Ну почему мы тогда являемся пришельцами и странниками? 주님이 왕이신데 왜 우리는 거류민과 나그네예요? Почему написано, что Господь, Он является хозяином всего, а мы почему здесь только пришельцы? 이게 예수님께서 어떻게 이 세상을 지금 통치하고 계시는가? Для этого вы должны знать, как Иисус сейчас управляет этим миром. 예수님께서 이 세상에 재림하실 때에 Когда Иисус придет во второй раз, 그때는 우리가 생각하는 방식으로 하늘에서 통치하시는 대로 이 땅에서 하나님의 통치가 이루어질 거예요. мы знаем, что в это время, как управляет Господь небесами, так и будет управлять в этой 그러나 земле. 지금은 Но сейчас 하나님의 지혜와 하나님의 능력으로 지금은 그 하나님이 영광을 받으시기 위하여 우리를 나그네와 거류민으로 거하게 하시고 하나님의 목적을 이루고 계시는 과정이에요. Но сейчас мы в каком положении находимся? Мы находимся в положении в том, что Иисус, вот Он мудрый, да, и Он сделал так, что мы сейчас пока должны жить тоже Его мудростью, но жить как пришельцы и странники. 여기에서는
우리가 하늘의 시민권이 있고 이 땅에서는 거류민과 나그네라 하는 것이 어떤 방식으로 이루어지나 하면 하늘의 시민권이 경험되는 것은 교회에서 경험이 돼요. То есть как вы можете испытать небесное гражданство? Где вы его можете увидеть? Когда приходите в церковь. Здесь есть ваше небесное гражданство. 그러나 그러니까 하늘을 그대로 보여주는 게 교회예요. То есть небеса вам показывает церковь. 그러나 여러분들이 일하러 가시거나 또는 여러분들이 여러분의 가정에서는 이거는 우리가 이 땅의 구성원, 이 땅의 시민으로서 거류민과 나그네로 살아가는 것을 보여주는 모델이에요. А когда вы ходите на работу или у себя в семье, вы живете как пришельцы и странники, вы живете в этом мире, а не в Божьем Царстве. 잘 들어보세요. 하나님이 아브라함을 부르셨을 때, 그게 창세기 12장인데 거기서는 하나님이 구속의 나라, 하나님이 구원하셔서 다스리시는 나라를 세우시는 계획을 시작하신 거예요. Тогда, когда Иисус призвал в Бытие 12 главе Авраама, Он тогда начал строить эту страну, это Божье Царство. 창세기 6장에서 노아 이야기가 나오고 홍수가 на오고 이제 9장에서 노아에게 방주에서 나온 노아에게 하나님이 언약을 세우시죠. Но когда говорится о Ное в 6 главе в Бытие, потом был потоп, а потом был снова завет с Ноем. 그러면서 하나님이 아담한테 처음에 아담한테 하신 말씀하고 아주 비슷한 말씀하세요. И Он сказал те же самые слова, которые Он сказал Адаму. 생육하고 번성하라. Плодитесь и размножайтесь. 근데 아담 때는 죄가 없었잖아요. У Адама же не было грехов. 지금은 인간이 죄를 지어서 심판을 받았고 노아 자신도 죄인이라고요. Но теперь уже предки Ноя стали грешниками. 그럼에도 불구하고 생육하고 번성하라고 하는 것은 이제 가정이라고 하는 것을 통해서 이 땅이 존재하게 될 것을 보여주는 것이에요. То есть что значит плодитесь и размножайтесь? Точно, заводите семьи, заводите общину и живите семьями. 짐승과는 달리 우리는 가정을 통해서 자녀를 낳고 양육하고 기르는 거예요. Мы же женимся, потом рождаем детей, потом растим детей, правильно? 하나님이 노아에게 또 하나 말씀하시는데 사람의 피를 흘리면 그 사람의 피도 흘릴 것이다 그래요. Но написано также, да, если прольется кровь человеческая, то за него тоже прольется кровь человеческая. 살인하지 말라는 То 말이거든요. есть написано, не убивайте. 살인한 사람은 그 사람이 사형을 당할 것이라는 말이에요. То есть тот, кто убьет, того тоже убьют. 이 말은 신학자들이 여기서 국가가 형성된다고 봐요. То есть в этих словах что выражается? Как бы закон государства, не убивай. 국가의 법이 있죠. Это закон государственный. 아무리 북한같이 이상한 사회도 사람을 죽이면 그거를 잘했다고 말하지 않고 그 사람을 잡아다가 감옥에 가두거나 사형을 시키겠죠. Несмотря ни на что, даже в Северной Корее, хоть у нее там какая-то странная, да, система политическая, но там тоже, если человека убьешь, то тебя тоже схватят и сажают в тюрьму. 고대부터 지금까지 국가라고 하는 거는 그런 기능을 하는 거예요. То есть что значит страна? То есть у страны есть свои законы. 우리가 그런 사회 속에 속해서 살아가요. Мы с вами все принадлежим какой-то стране. 그러면 여러분 성경이 얼마나 많이 가정에 대해서 말하는지 아시죠? А вы знаете, что написано о семье в Библии? Как много написано всего о семье? 기본적으로 가정은 부부는 피로 맺어진 관계는 아니지만 부부가 결혼을 하면 그 다음에는 피로 맺어지는 관계들이 만들어지죠. То есть семья, это там собираются не родственники, да, у них не одинаковая кровь, а только когда соберется семья, муж и жена, потом уже дети рождаются, это уже называется по крови родственники, правильно? 신앙이라고 하는 것은 교회 안에서만 사용하는 게 아니죠. То есть верующие люди, мы живем не только же в церкви с вами. 신앙은 우리의 가정에서 사용이 돼야 되고 또 하나는 우리가 이 땅의 시민으로서 То есть мы, верующие, должны жить с вами не только в церкви, а нашу веру и наш уровень веры мы должны тоже показывать и в семье, и в стране. 그래서 성경은 부부관계에 대해서 이야기를 많이 하고 부모와 자녀 관계에 대해서도 이야기를 많이 해요. То есть поэтому в Библии очень много написано об отношениях, какие должны быть отношения между мужем и женой и какие должны быть отношения к детям. 아무리 사랑해서 결혼해도 천국 가서도 계속 둘이만 붙어 있진 않아요.
То есть, как бы вы не любили здесь друг друга на земле, но когда вы попадете в рай, вы точно не будете так же прилеплены друг к другу. 이 세상에 가정과 국가라고 하는 거는 이 세상에 있는 동안 잠시 있는 것들이에요. То есть, семья и государство – это временное все, и она будет только на этой земле. 국가에 대해서도 성경은 많이 얘기해요. И о стране тоже очень много говорится в церкви, 국가의 о 권위에 대해 Библии. 정부의 권위에 대해서 우리가 어떻게 해야 한다, 복종해야 한다 이런 이야기들을 상당히 많이 해요. Очень много написано о том, как нужно жить в государстве. 물론 이것은 우리가 잘 해석해서 받아들여야 하는 말씀이지만 Мы должны это хорошо разбирать. 여러분들이 분명히 이해하는 것은 하나님의 구원을 통해서 이루어지는 나라, 교회예요. 그거는 영원히 가요. Вы должны одно знать, что вот эта церковь, это община, да, царская, да, наше вот с вами царство, оно будет вечно. 그러나 노아 언약을 통해서 세워지는 일반 국가나 가정 같은 개념은 이거는 한시적이에요. 잠시 있다가 없어질 것들이에요. А то, что ту страну, которую Бог обещал Ною и заключил завет, эта страна, она будет временной, семья, страна, это все временное явление. 역사 속에 로마라고 하는 나라는 망할 것 같지 않았어요. 해가 질 것 같지 않았어요. 근데 망했어요. 로마 제국, Римская империя, 그리스 она тоже была очень велика, но в конце концов она... 알렉산더 대제가 죽자 그리스 제국도 그렇게 빠른 속도로 정복을 해나가더니 알렉산더가 죽고 다 없어졌어요. Да, и Александр Македонский тоже как умер, да, и Греция там тоже. 대한민국 없어질 거예요. И Корея, она тоже исчезнет. 진짜로 Действительно, она исчезнет. 영원하지 않아요. Она не будет вечной. 우즈베키스탄 없어질 거예요. И Узбекистан исчезнет. 그러나 하나님의 나라는 영원해요. Но Божья страна, она вечная. 그러니까 우리는 이런 문제예요. 영원한 것을 영원하다고 보고 잠깐 있다 없어지는 걸 잠깐 있다 없어지는 걸로 가야 되는데 거꾸로 산단 말이에요. Но мы должны его знать, это вечное, и видеть, смотреть на это глазами такими. А это всего лишь временное, да? Но мы почему-то все думаем, все наоборот. 잠깐 사는 것이 영원한 것인 것처럼 여기에 목숨을 걸고 살고 하나님 나라를 바라보는 그런 관점에서는 마치 하늘나라가 없는 것처럼 산단 말이죠. То, что вот временно, да, для этого вы прямо отдаете даже иногда всю свою жизнь, всю свою душу, чтобы этим завладеть, это иметь, то, что временное здесь. А то, что на небесах, оно вечное, вы даже на это иногда и не смотрите, и не думаете, забываете об этом. 그렇다면 우리가 살아가는 건 어떤 방식이었냐면 하늘나라의 시민권을 가진 사람으로서 이 땅에서 그 시민권을 가진 사람답게 살아가는 거예요. 비록 겉으로 보면 우리 거류민이고 나그네예요. 그렇지만 하늘나라 시민권을 가진 사람답게 당당하게 살아가는 거예요. Вы должны жить не так, как вы живете, вы должны жить как пришельцы, странники, вы должны знать, что у вас есть гражданство на небесах. 그런 것은 어떤 거냐면 내가 예수 믿는 사람이다. 예수 믿는 아버지예요. 저는 예수 믿는 아버지는 그냥 예수 믿는 아버지가 아니라 하늘의 시민권을 가진 하나님을 섬기는 하나님의 왕 같은 제사장인 아버지예요. 그러면 이 땅에서 내가 우리 가정에서 우리 아들과 딸이 우리 아들이 늦게 회심을 했어요. 작년에 회심을 했어요. 걔가 28살에 회심을 했어요. 근데 그 전에는 얘는 하나님의 자녀가 아닌 거죠. 엄밀히 말하면. 그러나 나는 하나님의 자녀로서 왕같은 제사장으로서 아들을 대해야 돼요. 그럼 어떤 사람이 돼요? 하나님 아버지 미안해요. 하나님 아버지 같이 선하고 은혜롭고 자비롭고 좋으신 아버지로서 내 아들을 대해야 되는 거라고요. То есть, если вы являетесь жителями небес, то вот у вас есть семья, да? Вы не должны относиться к нему просто так. И в семье вы должны вести себя как верующий человек. Как подобно тому, как Бог относится к своим детям, так же и вы должны быть человеком с настоящей верой, и вы тоже так же должны относиться к своим людям, к своим детям. 그러니까 교회에서의 삶과 가정에서의 삶이 너무나 다를 수가 없는 거예요. И поэтому у вас не должна быть такая большая разница между тем, как вы ведете себя в церкви и как вы ведете себя в семье. 또 교회에서의 삶과 여러분들의 직장에서의 삶이 다를 수 없어요. И тоже не должно быть разницы, как вы ведете себя в церкви и как ведете себя на работе. 바울 사도가 뭐라고 그랬어요? Что сказал Павел? 세상에서 하나님을 섬기듯이 성실하게 일하라는 거예요. Вы должны верными и
добросовестно, как будто бы вы работаете для Господа Бога. 하지만 우리의 그 연약함이 이런 방식으로 나타나요. 교회에서 보면은 교회에서는 천사예요. Мы в церкви, мы ангелы с вами, ангелы. 그래서 이제 사람들이 그러죠. 예를 들어서 이제 우리 형제가 천사 같은 거야 교회에서. 그러면은 사람들이 이제 부인한테 너무 좋으시겠어요. 천사하고 사셔서. И поэтому, когда его видят, говорят, ой, он жене говорит, ой, он у тебя такой хороший, он на ангела похож. 그러면 부인의 대답이 뭔지 다 아시죠? А что она отвечает, жена отвечает? 살아보세요. Попробуйте с ним пожить, она отвечает. 야, 너네 엄마는 천사구나. Твоя мама, она ангел. 살아보세요. Попробуйте пожить с ней. 집에서는 악마예요. Дома она не... 왜 그래요? 우리가 Почему? 교회에서는 하늘의 시민권을 가진 사람답게 살아요. Мы в церкви, мы живем перед теми людьми, которые имеют гражданство небесное. 근데 세상으로 А 들어가면 когда мы идем в мир, 우리는 버림인과 나그네라는 거는요 항상 초조하고 불안하고 어떻게 될지 모르니까 항상 자기 걸 챙기고 항상 예민해 있어요. нам все время хочется в миру быть такими же похожими на них. Нам хочется что-то взять, урвать для себя в первую очередь. 그러나 우리의 중심은 내가 하늘의 시민권을 가진 사람으로서 산다는 것을 놓치면 안 돼요. Но если мы не должны терять вот этот стержень, что вы являетесь гражданами небес. 예를 들어서 이웃을 내 몸처럼 사랑하라. 예수님 그러셨죠? Люби своего ближнего как самого себя. 그 말은요. Правильно это? 여러분들하고 사업을 하는 어떤 파트너가 있다면 그 사람이 여러분 때문에 억울해지지 않아야 된다는 얘기죠. Вы думаете, вот, что если, допустим, вы будете с кем-то вести дело, да, и вот этот ваш партнер, он же не должен вас неправильно понимать, он должен вести себя хорошо. 똑같은 조건 속에서 여러분들이 어떤 회사에 들어가시게 되면 여러분들 때문에 그 회사의 주인이나 사장은 사실 굉장히 복을 받은 수지 맞는 게 돼야 돼요. То есть, если вы пришли... 대박! Если вы пришли куда-то, да, то вы должны знать, что хозяин ваш и, хозяин компании, а вы работник, а он хозяин компании. 왜냐하면 여러분들은 정직할 것이고 Вы должны быть просто честно 여러분들은 работать на него. 성실할 것이고 И вы должны быть верными и добросовестными. 세상에서 이런 사람들을 만난다는 것은 사장들에게나 주인들에게는 쉬운 일이 아니에요. Быть содянимом или быть хозяином это нелегко. 요셉의 이야기를 여러분 기억하시죠? Помните об Иосифе, да? 17살에 팔려갔어요. Ему было 17 и его продали. 인신 매매단한테 붙잡혀가지고 팔려간 게 아니고 형들한테 팔려갔어요. То есть его продали его же братья. 깊은 상처가 있겠죠. И у него была большая рана на сердце. 17살인데 말도 안 통하는 애굽에 가서 남의 집에 그러니까 야곱의 집안의 가장 귀한 자식인데 이게 남의 집의 노예가 됐어요. То есть он не умел даже говорить, не знал речи этой, да, египетской, но он пришел и стал рабом в самом большом доме 어떻게 фараона. 됐습니까? 요셉이 보디발의 집에 있는 바람에 보디발의 집이 복을 받습니다. Он получил там благословение. 성경의 얘기는 이렇게 신비하고 이성으로는 이해할 수 없는 이야기들이죠. То есть в Библии написаны такие вещи иногда, которые вообще не подвластны уму нашему. 아니 17살짜리 애가 우리 집에 노예 중에 하나로 왔는데 어떻게 이 왕의 친위대장인 굉장한 장군 아닙니까? 이런 큰 집이 복을 받습니까? 애 하나가 와가지고. Как это так вообще возможно, да, что приехал раб с другой страны, когда пришел в 16 лет, 17 лет, потом стал служить в этом доме и потом был благословен? 그 부인이 요셉을 유혹했을 때 요셉의 생각에서는 야 이제 내가 뭔가 열리는구나 이렇게 생각할 수 있지만 하나님 앞에서 그냥 행동하잖아요. 하늘의 시민권자답게. И когда его хотела совратить жена фараона, он в этот момент не подумал, о, теперь передо мной открываются все ворота, я стану, да, там первым человеком, да. Он так не подумал, он подумал прежде всего о том, что он гражданин небес. 부부관계도 똑같은 거잖아요. То же самое отношение между супружеские отношения. 하늘의 시민권을 가진 아버지답게 살고 하늘의 시민권 가진 엄마답게 하늘의 시민권을 가진 남편답게 하늘의 시민권을 가진 아내답게 하늘의 시민권을 가진 자식답게 사는 거예요. И вы должны тоже в семье жить так, как папа, имеющий гражданство небеса, мама,
как гражданин небес. И дети ваши все должны быть, и бабушки, и дедушки, жить в семье так, как будто бы граждане небес. 제가 결혼 주례를 할 때 항상 그런 얘기를 해요. 형제들한테 너는 예수님이 교회를 사랑하신 것처럼 네가 네 아내를 사랑해야 되니까 네가 사랑하다가 죽어도 너는 네 책임을 다 못하는 거고 무한한 책임이다. То есть, смотрите, когда ведется, да, например, проповеди с мужем и женой, то всегда говорится так: муж, люби свою жену, как Иисус любил церковь. И у тебя такая ответственность, вот даже если ты умрешь, ты все равно должен нести эту ответственность мужа, потому что твоя ответственность, она вечная. 주님이 나를 사랑하신 것처럼 내가 내 아내를 사랑해야 되는데 어느 남자가 그렇게 할 수 있어요? Как Христос любит церковь, так же я должен любить свою жену. И какой еще муж, какой мужчина будет так же любить, как я? 그러니까 항상 우리가 하나님 앞에서는 내가 하나님을 덜 사랑해서 죄송해요 이런 것들도 있지만 사실은 내가 하나님이 나를 사랑하신 것처럼 내가 내 아내를 사랑하지 못한 걸 회개해야 하고 사실은 내가 그렇게 사랑할 수 있도록 은혜를 구해야 되죠. Вы думаете, когда вы Бога не любите, вы так говорите: ой, Бог, у меня не получилось тебя полюбить, ну извини. И то же самое, да, ну как бы жена, но не получается, но сколько могу, да? 요즘에 페미니즘, 여성 이런 거 뭐 많잖아요. Сейчас есть феминизм, но, ну, где женщины 요즘에 преобладают, но этого 젊은 немного. 자매들 결혼할 때 남편에게 복종해라 그러면 막 뭐라 그래요? Когда говорят молодоженам: ты служи мужу, уважай мужа, тогда девушки сейчас очень 주님의 말씀이라고 이게 내가 하는 게 아니고 주님이 그렇게 하라고 그랬다고. Иисус так сказал, что ты должна уважать мужа. 이건 무슨 얘기예요? А ничего. 예수님은 하나님과 동등한 하나님이셨지만 스스로가 자원하여 원하셔서 하나님보다 낮은 인간으로 오셔서 십자가를 지고 죽을 때까지 하나님에게 복종하셨다고 그러죠. Помните, да, как Иисус, Он спустился на эту землю в образе человека и умер на кресте, но до самого конца Он был послушен Богу. 복종하셔야 할 이유가 없어요. 예수님은 하나님이시기 때문에. Потому что Он не мог, он же тоже был Богом. И в принципе, почему Бог должен был послушаться кому-то, да еще? Но Он был до конца послушным Богом. 예수님께서 하나님 아버지께 순종하여 죽기까지 순종하신 것이 아내들아 내 남편에게 순종하라고 하는 말의 원리예요. Это несомненно, так как Иисус, Он послушался своему Богу, так же и вы, женщины, до конца должны быть послушны своим мужьям. 남편이든 아내든 우리가 쫓아야 될 본은 예수님이라고요. 모델은. Для вас моделью для мужчины это или женщина, для вас моделью должен быть вот Иисус и церковь. 제가 이제 말씀을 마치면서 한 3가지 정도로 좀 실제적인 이야기를 지금까지도 실제적인 얘기를 했지만 원고에 없는 걸 했거든요. 고생하셨어요. Пошли совсем не по этому, потому что написано, и поэтому немножко сложно. 맨 마지막 페이지. И теперь самые последние 3 пункта. Как должны жить христиане, в чем должна быть осторожность. 우리가 이 땅에서 믿음을 가지고 하늘의 시민권자답게 그러나 거류민과 나그네로 살아가는 방식이에요. Несмотря на то, что мы с вами граждане небес, мы все в этом мире проживаем как пришельцы и странники. 정복의 자세가 아니라 사랑과 섬김으로 살아야 돼요. Вы должны жить не как завоеватели, а вы должны жить с любовью и должны жить и служить другим людям. 여러분 한국에서 갑질이라는 말 들어보셨죠? 갑질. 좀 누가 갑질. 이렇게 주인이 그러니까 사장이 일하는 사람들을 때린다든지 욕을 한다든지 대한항공 하도 높은 사람이 낮은 사람한테 막 함부로 하는 거. То есть, как бы, да, такие бывают случаи, когда садянин, что-то делает неправильно по отношению к работникам. 너무 함부로 하는 И 거죠. прямо делают, что попало со своими работниками. 근데 그런 사람들 중에 저는 그 사람들이 그리스도인일 거라고 생각하지는 않습니다. Я не думаю, что это христиане. 근데 그들 중에는 교회를 다니는 사람들이 상당히 있습니다. Но среди них тоже есть, которые ходят в церковь. 이럴 수는 없습니다. 예수를 믿는 사람은 이렇게 살 수 없습니다. Но христиане не должны так жить. Верующие в Иисуса Христа не должны так делать.
이스라엘 백성이 가나안을 정복하고 왕국을 세우고 살아간 것은 우리의 하늘나라에서 이루어질 것에 대한 모델을 보여주는 것입니다. То есть, когда захватывали страну ханаанскую, да, Бог сказал, захватите, это все равно, что мы сейчас должны подальше быть хозяевами страны, небесной страны. 우리가 이 땅에 사는 건 바벨론에 А здесь мы, 사로잡혀 포로로 붙잡혀가가지고 а мы здесь вавилонские 거기서 пленники. 직장 생활하고 일하고 결혼하고 가정을 이루고 살아가는 그런 거류민과 나그네로 이 땅을 사는 겁니다. 한국 시민권자나 또는 우즈벡 시민권자나 다 마찬가지입니다. Несмотря на то, что кто-то имеет здесь визу, кто-то гражданство, все мы являемся странниками в этом мире и пришельцами, так же, как и в Вавилонском плену люди жили и работали, и плодились, и размножались, да, и точно так же мы здесь живем сейчас. 언젠가 여러분이 뭐 성공을 해서 어떤 회사를 차리거나 어떤 사업을 하거나 그럴 때 여러분의 위치에 의해서 여러분의 태도가 변하는 삶이 되어서는 안 된다는 겁니다. Иногда бывает, что вы вот, работаете, да, на каком-то предприятии или торговле, да, и вы там занимаете какой-то пост. Но если случается, что вы занимаете какой-то больший пост, и вам очень тяжело измениться, вы боитесь потерять этот пост. 하늘의 시민권을 가지고 땅을 살아가는 사람은 그 사람이 회사의 사장이든지 회사에 막 들어온 사람이든지 아니면 알바를 하는 사람이든지 뭐 계약직이든지 상관없이 그리스도인으로 이 땅을 살아가는 것은 우리는 섬김과 사랑으로 사는 것입니다. То есть, несмотря на то, какой вы имеете пост, садянин вы или простой работник, или пришли просто работать арбайтом, у вас у всех есть гражданство на небесах, и вы не должны думать о том положении, в каком вы сейчас работаете, а вы должны просто жить, любить других людей и служить другим людям. 예수님이 그러셨어요. 너희 원수를 사랑하고 박해하는 자를 위해 기도해라. Так, как сказал Иисус, вы должны любить врага и молиться за начальствующих. 기억하십시오. Помните 여러분들이 это. 이 자세로 이 땅을 우리가 하나님이 너 이제 와라 하늘나라에서 우리를 부르실 때까지는 이런 마음으로 우리는 사는 겁니다. То есть запомните, что до самого второго пришествия Христа, пока вы не попадете на небесах, вы должны на этой земле жить так. 두 번째, Второе. 이 땅에서 가정과 국가 그리고 모든 직업 활동을 할 때에 언제나 우리는 비판적인 자세를 가져야 합니다. 거리를 Когда вы живете, да, в этом мире, и вы с неверующими людьми общаетесь, да, всегда, вы должны быть немножечко на расстоянии с неверующими людьми. 가정도 우리가 죄인이기 때문에 Потому что мы грешники. 죄에 의해서 가정이 놀랍게 파괴가 되고 힘들어지는 경우가 너무나 많습니다. И если в вашей семье есть также неверующие, да, то вам приходится очень тяжело жить, решать очень много проблем бывает. 저 개인적으로는 제가 인도네시아에 신혼 때 인도네시아에 4년을 살았어요. 인도네시아 정말 정글 하여간 그런 데서 내가 살았다는 게 지금도 납득이 안 되는 정말 그 원숭이들 옆에서 살았어요. Когда мы жили в Филиппинах 4 года, тогда с соседями были, соседями, настоящие обезьяны там жили. Вообще было очень. 그러니까 그런 환경이 힘드니까 И в такой ситуации было очень тяжело жить. 예민하고 Но 부부싸움을 말도 못하게 많이 했어요. они так много ругались между собой, супруги. 그러니까 우리가 완전한 존재가 아니에요. Мы с вами не находимся в совершенном мире. 하늘나라의 시민권을 가졌지만 우리는 여전히 이 땅에서 나그네와 거류민으로서 죄인이에요. Несмотря на то, что у нас есть гражданство, да, мы в этом мире еще пока грешники, странники и пришельцы. 그렇기 때문에 우리가 가정생활이든지 직장생활이든지 우리는 언제나 하나님 앞에서 거리를 가지고 하나님의 은혜를 구해야 돼요. Поэтому мы с вами должны жить, да, как? Мы должны в первую очередь жить близко к Богу и смотреть на Его благодать, хотеть получить именно Его благодать, Его похвалу. 좋은 아빠가 되고 싶은데 번번이 실패해요. Хотите стать хорошим отцом, но не соблюдаете закон. 그래서 하나님의 은혜를 구하는 거예요. И поэтому вы не получите, да, благодати. Просите благодать Божию. 좋은 남편이 되고 싶은데 Если вы хотите стать хорошим мужем, 실패한다고요. но у вас не получилось. 어저께가 제 결혼 기념일이었어요. 결혼 기념일. 결혼. 29.
День свадьбы был вчера 29, и Самуль 29 лет было со дня свадьбы. 그래서 제가 고맙다고 그랬어요. 이렇게 못난 남편이 요만큼 훌륭해질 때까지 기다려줘서 고맙다고 그랬어요. Я поблагодарила жену за то, что она с таким нерадивым мужем прожила такое долгое время. 은혜가 없었으면 Если бы не было благодати, я бы не смог до этого времени прожить. 왜냐면 인도네시아에서 살 때 저보고 2번 이혼하자 그랬거든요. 두 번? 이혼하자고. Два раза хотели развестись, пока жили в Индонезии. 은혜가 없으면 Если нет благодати, 우리는 넘어지지 않을 사람이 한 사람도 없어요. нету такого человека, который бы не падал в своей жизни. 세 번째로 하늘을 바라보고 살아야 돼. 비록 우리가 두 발을 땅바닥에 디디고 살지만 이 세상에 살지만 우리의 시선은 하늘을 바라봐야 돼. Несмотря на то, что двумя ногами стоим на этой земле, но глазами наши должны всегда смотреть на небеса. 세상의 것들, 이 말은 무슨 말인가? 세상의 것들이 잠깐 있다 없어질 거라는 걸 알고 살라는 거예요. Потому что мы знаем, что все, что в этом мире, оно тленно, оно исчезнет. 그래서 바울 사도가 고린도전서 7장에서 이렇게 말해요. 아내가 있는 자들은 없는 자 같이 하고 우는 자들은 울지 않는 자 같이 하고 기쁜 자들은 기쁘지 않은 자 같이 하라. Поэтому в 1 Коринфянам 7 стихе написано: плачущие, живите как не плачущие, радующиеся, как не радующиеся, имеющие жену, как не имеющиеся, и покупающие, как не приобретающие, живите так. 이거 다 지나가는 거다. Потому что это все проходит. 그러니까 여러분들이 예를 들어서 여러분 돈 좋아하십니까 혹시? Вы любите деньги? Деньги любите? 돈 좋아하세요? Любите, да? 네. 근데 돈 사랑하지 말라고 그랬잖아요. Дальше не любить деньги. Почему вы на это отвечаете? 돈을 사랑하는 게 모든 악함의 근원이라고 그랬잖아요. Нельзя любить деньги, да? Это есть все зло. 근데 돈이 필요하잖아요. Но вам деньги нужны, да? 그러면 돈을 사랑하지는 말아야 하고 Но не надо любить деньги. 그러니까 우리의 사랑의 대상이 되지는 않아야 하는데 그러니까 이 말은 돈이 있으면 좋죠. То есть оно не должно быть объектом вашей любви. Но просто вы должны знать, конечно, деньги, если есть, то это хорошо. 돈이 많으면 더 좋고요. А если еще больше, то еще лучше. 근데 Но 이것도 지나치게 이것이 내 행복의 모든 것이라고 생각하고 살지 말라고요. Но не надо прямо так думать, что это самое ваше большое счастье, когда у вас много денег. 지나가는 거예요. Вы должны об этом не думать. 우리의 기쁨은 Наша 하늘에 радость 있어야 해요. на небесах находится. 하늘을 바라보고 이 땅을 살아간다는 것은 이 땅에서 우리가 누릴 수 있는 모든 것들을 누릴 수 있고 누리지 못할 수도 있지만 Что значит жить, смотря на небеса? То есть все, что есть на этой земле, мы можем и получить, и не получить. 이것들에 의해서 죽고 살지 않는다. Но из-за этого не нужно умирать и всей душой прикипать к этому. 그래서 여러분들이 오늘 이렇게 이제 첫 말씀을 여러분들과 나눴는데 Сегодня была первая проповедь, да? 무엇이 남으세요? Что у вас осталось в вашей душе? 우리는 똑같은 거류민과 나그네로 이 땅을 사는 사람들이에요. Мы все с вами одинаковые пришельцы и странники. 아브라함이 자기가 여기 외국이라서 좀 힘들다. 나 고향으로 돌아가야지. 그리고 자기가 나온 갈대아우로 거기를 자기 고향이라고 여기지 않았습니다. И когда он сказал, я хочу вернуться в свою родину, потому что я здесь уже не могу жить, когда он пошел туда, она не стала его родиной. 아브라함이 자기가 나온 곳을 고향이라고 생각했으면 그로 돌아갈 수 있었을 것입니다. Он хотя вышел из той страны, он думал, что это та родина, и он мог снова вернуться в нее. 그러나 아브라함은 하나님께서 예비하신 성이 있다는 것을 알았습니다. Но он знал, что Бог благой, 거기가 내 고향이라고 и 여겼습니다. он знал, что его родина на небесах. 우리는 딱 동일한 고향, 하늘에 우리의 고향을 두고 있는 사람들입니다. У нас с вами единственная родина у всех вместе. Наша родина с вами это небеса. 그래서 이 땅을 거류민과 나그네로 살지만 Несмотря на то, что вы на этой земле живете пришельцами и странниками, 믿음으로 사는 겁니다. живите с верой. 교회에서만이 아닙니다. Не только в церкви, 여러분들의 가정에서, и в семье, 직장에서, и на работе. 여러분을 만난 사람들은 여러분들을 만났기 때문에 복을 누리게 되어야 합니다. Сделайте так, чтобы те люди, которые встречались с вами, они получали благословение благодаря вам. 이것이
하늘나라의 시민답게 이 땅을 거류민과 나누며 사는 것입니다. Это и есть жизнь, это и есть принцип жизни пришельцев и странников. 기도하십시다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들은 한 것이 아무것도 없는데 저희들을 하늘나라의 시민으로 그리스도 안에서 택하시고 구원해 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что мы, ничего не умеющие, ничего не делающие, Ты нас избрал, и Ты нам дал гражданство на небесах. 이 땅에 사는 동안은 거류민과 나그네일 수밖에 없지만 하늘나라 시민답게 살 수 있도록 은혜를 베풀어 주시옵소서. Господь, благодарим Тебя за то, что Ты нам даешь такую благодать быть настоящими гражданами рая, а здесь мы будем жить пришельцами и странниками. 우리의 가정과 회사와 일터와 우리 이 땅에서의 삶 속에서 믿음으로 살 수 있도록 은혜를 베풀어 주시옵소서. Господь, дай мне, благослови меня, чтобы я смог здесь жить по вере, несмотря на то, что я буду ли я в семье, буду ли я на работе или еще в любом обществе. Дай мне проявлять себя как по-настоящему истинный человек. 우리의 사랑하는 가족들이 나 때문에 하나님을 보고 하나님을 알고 하나님의 은혜를 그 복을 누리게 해주십시오. Господь, сделай так, чтобы те неверующие люди, которые есть в моей семье, чтобы через меня они получили эту Твою благодать и смогли уверовать тоже. 우리의 일터에서 우리를 고용한 사람들이나 우리와 함께 일하는 동료들이나 모든 사람들이 우리 때문에 복을 얻게 하여 주시옵소서. Господь, благослови всех тех людей, с которыми мы встречаемся на работе. 우리가 누구 밑에서 일할지라도 우리가 하나님의 축복의 통로로서 그들을 축복하는 당당한 삶을 살게 해 주시옵소서. Все, кто связан с нами, о Господь, дай нам быть ответственными за то, что эти люди через нас должны получить Твое благословение. 감사드리며 예수님 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Во имя Иисуса Христа.